С новым утром, Украина! С нами сегодня просыпается уникальный человек Андрей Старовойт, почетный монах храма Доброе утро! Доброе утро! Расскажите нам вообще, ну знаете, как, самый простой вопрос, который, наверное, у любого украинца возникнет. Каким образом вдруг наш человек туда попал? Была мечта с детства. Мечта да после с детства. всех этих блокбастеров каких-нибудь там... С Брюсом Ли и там плюс-минус. Да, плюс -минус. и после блокбастеров, и после жизни такой советской, нелегкой, но интересной, с пионерскими лагерями и со всеми. Я никогда не мирился с несправедливостью. Все время там пытался куда-то влезть, там кого-то бьют, я пытался защитить, потом били меня. Но мне это и не Вы очень поняли, нравится. что вам нужно чему-то научиться? И понял, что чему-то нужно научиться. А где этому научиться? Ну, этому учила Улица. Но когда я увидел фильмы с Брюс Ли, когда я увидел ну, да. фильмы с Джеки Чаном, и фильмы, в которых повествовалось об истории Шаолине, это для меня основное. Но вот сейчас это вот это то, что вы говорите, это я мечтой. думаю, что подобных, как вы, было такие, наверное, ну, если не миллионы, то сотни тысяч у нас в стране. Я тоже в свое время, смотрев это все, это хотел все, но вы-то эту мечту реализовали. Вот когда наступил тот момент, и как случилось так, что вы этим занялись и попали туда? Ну, 98-й год. Так. Здесь, в Киеве здесь такая определенная была нестабильность, неразбериха, и пришлось куда-то Уехать, и лучшего места как бы не нашел, потому что там меня не то, что кто-то не мог найти, там я себя сам не мог найти, потому что я не знал, куда я ехал, я не знал ни языка, я не знал ни, ни То есть вы просто достали билет какой-то, получили визу и поехали так на Абум? Поехал так на Абум. Самое интересное, что у меня романтика пропала, как только я ступил на землю Китая. Да. Это я понял, что я же не могу даже сказать, куда мне надо и куда я хочу, потому что даже... Банальное слово «шаолинь», которое я повторял, но для китайцев ничего не значит, потому что в китайском произношении это звучит как «шаолиньс». Вот. И через неделю я попал в «шаолинь», пришел туда, говорю, все, мне сюда надо. Как в кино показывают, что там нужно три там, дня, там, неделю mm -hmm. стоять на коленях, смотреть. Так там. все и было? Было практически так, только, как сказал один э, персонаж одной известной пьесы, говорит, ну, это так, только трошечки не так. Ну, в общем, недели две я ходил за ними. То есть я в одну дверь захожу, меня в другую выводят, я с другой стороны захожу. Вы, выводят. Ну и дальше потом что? Вас как-то все-таки допустили на какую-то аудиенцию какому-то главному монаху или? Главный монах э -э, это был тогда настоятель шавления по боевому искусству. Это мой учитель э -э, Юй Куачин. И вот, когда я, он смотрел за этим всем, за этим цирком, как я называю, потому что я сам цирковой артист в прошлом, mm -hmm. И он улыбался, улыбался, он смотрел, как меня там пытаются где-то обдурить. А хитреску вы тогда не знали? Я то есть вы как-то общались языком Я ни одного слова жестом? не знал, да. И, ну, грубой физической силы ко мне уже применить не могли, потому что я тоже был как бы на, на тот момент уже не сегодняшний, как говорится. С 87 -го года я в боях без правил. Ага. И, ну, это уже практически 10 лет на, на то время. Ага. Я уже мог за себя постоять. И вот были у нас такие противоборства, недопонимания. А потом все-таки вот он смотрел, смотрел, говорит, слушай, ты хочешь заниматься кунг-фу? Говорю, да, я хочу заниматься кунг-фу. прошло сколько времени? Две недели. Две недели. Да. Так. И вот он и так говорит, две говорит недели. давай завтра утром в 6 часов приходи, только сейчас, говорит, не мешай. Это... В 6 утра вы пришли. И в 6 утра я пришел, и с того момента я понял, что я в жизни еще не уставал. С нами сегодня Андрей Старовойт, почетный монах храма Шаолин. Просыпай Арина, с нами сегодня Андрей Старовойт, почетный монах храма Шаулинь. То, что в фильмах, ну вот мы, люди обычные, смотрим, это похоже на то, что вы реально увидели и научились дальше в Шаулине. Или все-таки. Нет, нет, это, нет, это не похоже, потому что если в фильмах это снимать и, и это показывать, то люди просто будут плакать. И там страшные вещи происходят. Ну, вот, например, когда. Показывают там шавлинских монахов, у них здесь на запястьях тигры и драконы, mm -hmm. как бы выжигались, вот они должны были отодвинуть. И Я вот ну, достаточно долго терроризировал учителя, чтобы он мне показал этот mm -hmm. коридор смерти, где там они выходили, отодвигали этот чан раскаленный. Он меня заводит в такую комнату, я смотрю, это какая-то камера пыток. Там набивают руки, пальцы, там все, ну, все для этого предназначено. И вот я смотрю, там один один висит. Ну, повесился вот так вот и висит. Руки, ноги вот так сожжен. И живой, да? Ну, конечно. Вот висит просто. Вы Второй так не пробовали? Вот так, ну, еще Бог миловал. Слову. Второй на веревках лежит, третий там на гвоздях, четвертый там еще что-то делает. А один, смотрю, такой чан, и в нем цепь лежит, там да. горит костер. И цепь вот так. И он ну, стоит, готовится, а потом берет эту цепь вот так вот на руки так. Хоп, и намотал. Такое шипение раздается. Я думаю, все. Сейчас руки вот так пополам перепадутся и, и упадут. Нет? Он такой раз, так, хоп, сбрасывает, а на руках ничего нет. И ваша реакция, как вы? Моя реакция. Учитель спрашивает, говорит: ну вот, ты говоришь, там тигры, драконы должны оставаться. Говорит, главный сертификат шавлинского монаха визитная карточка, это было его умение, это было его внутреннее состояние. Потому что в Шаолинь было намного легче попасть, чем оттуда выйти. То есть вы так можете сейчас тоже с цепями умение. сделать раскаленную? Да, некоторые вещи уже поддаются, некоторые вещи уже... В чем сила? Все, неужели все вот тут вот, да? Сила в любви, потому что стремление любого воина, люб... любого адепта как бы, боевого искусства, это стремление к любви. Учитель вами гордится? Наверное, да. да. В прошлом году был съезд мастеров в городе Цханчжоу. И это интересный такой город, как бы он считается одной из пяти столиц боевых искусств Китая. Mm -hmm. И вот впервые за всю историю туда был приглашен бледнолицей на съезд мастеров. То есть, это вы были вы? Да, я приехал, и это не посмотрели. Поздравляю. Спасибо. И говорят, вот, говорит, по тебе мы оценили твоего учителя. Скажите, если сейчас вот мы сейчас все съемочной бригады, там, человек 8, начнем вас бить, вы нас всех побьете? Это будет интересно. Спасибо, Спасибо. вам огромное. Не Спасибо, поломайте мне руку, пожалуйста. Вот. Мы же говорили о любви. О любви, да. С нами сегодня просыпался потрясающий человек Андрей Старовойт, который является почетным монахом храма Шау.